автодорога областного значения Покровка, горная Антоновка, скопление талой воды вблизи села поселка Горная. Идет перелив через областную дорогу. Установлены водопропускные трубы, не успевают пропускать воду. Вода уходит также соленое озеро. Дорожники. Да, здесь вода, здесь уже до этого была вода, здесь уже. Сейчас перелив уменьшается. Здесь вот установлена еще одна водопропускная труба. Малая диаметром. Дорожную службу установили. Дорожные знаки. Можно отойти? Гражданин. На этом месте идет перелив. Перелив уменьшается.